Вот черновой пока выводим сейчас. Тренер для себя выравниваем. Посмотрим, что у нас получится. Да, это еще брус у нас будет. Надо было, наверное, сначала с бруса начать. С бруса? Ну, по идее, да, чтобы он заходил. А я, видишь, специально поднимаю, да, чтобы потом туда он заходил. Ну, в принципе, тут на брусе слой небольшой будет. Это на камнях. Не, я это учел, поэтому забираю.